Добрый день, дорогие друзья! Начинаем пресс-конференцию, посвященную приезду нашего товарища Никиты Полуда. Это создатель сайта Онкодиета.ру, человек, который помогает нам в реализации нашей волонтерской программы «Антирак. Поддержка выживших». Никита сам тоже перенес операцию по удалению желудка, он сам об этом расскажет, о своей жизни, о своей работе. А сейчас разрешите предоставить слово руководителю нашего проекта, общественная деятельница, публицист, писательница Капитолина Капитоновна Алексеева. Но перед тем, как она начнет, я скажу, что антирак у нас начался именно с того, что в 2018 году Капитолина Капитоновна выпустила книгу «Настанет день», где описала о своей болезни, о том, как она боролась с этим. Вот сейчас она расскажет нам о деятельности нашей общественной организации «Возрождение», которая реализует проект «Антирак. Поддержка выживших». Пожалуйста. Да. Спасибо. Так, Владислав Петрович уже сказал, с чего это все началось. Началось с того, что когда я очнулась в реанимации, я начала думать, а зачем же я проснулась, лучше как было бы здорово, если бы я, не придя в себя, так и ушла бы в иной мир. А потом, раз пришла, значит, надо что-то думать, и я подумала, ведь надо мне рассказывать людям о своем опыте, что предопределило, как я сюда попала, значит, как я влипла в эту историю с онкологией. И я подумала, это будет интересно всем. И тогда у меня появилось желание жить. И еще, значит, в плохом деле есть что-то хорошее. Когда мой друг, который живет в Америке, узнал, что у меня рак желудка, он, значит, по скайпу позвонил мне и говорит: «Капа, как я счастлив, что у тебя рак желудка. Я тебя поздравляю». Я сижу, помалкиваю, думаю, он что-то не так понял. Он говорит: это же здорово, что у тебя рак желудка, что это у тебя не какой-то другой орган. Он упоминает там несколько органов, я здесь не буду говорить. И эти слова меня буквально окрылили, я подумала, правда, что как мне повезло, что у меня вот эта болезнь. Нынче я сломала себе позвоночник. И я пошла по тому же пути. Я подумала, боже мой, какое счастье, что я сломала позвоночник, а не шейку бедра. И к врачу прихожу и говорю: знаете, доктор, мне так повезло, что у меня позвоночник сломан, но не шейка бедра. Он посмеялся и говорит: правильно, во всем плохом есть что-то хорошее. Дело в том, что я сначала прочитала книгу «Антирак». Почему у нас этот проект называется «Антирак»? Я прочитала вот такую книгу французского психиатра о том, как он там сам пережил, и вообще, что такое рак, и вообще, как с этим живут. И он так и пишет, что рак предопределяет новый образ жизни. Если человек столкнулся с онкологией, это уже другой человек. И когда я нашла силы написать книги, Владимир Петрович меня редактировал, мы решили прямо на презентации начать проект. Что давайте начнем помогать людям. И вот уже 3 года мы занимаемся этим. Не буду много говорить, что у нас самые узкие места, самые слабые места для людей, которые больны онкологией. Наш северный менталитет. Люди все закрытые, люди скрывают, не хотят говорить. Некоторые вообще так тщательно скрывают, что вообще не могли никому сказать. Значит, об этом громко не говорят, особенно в якутских семьях, в деревнях, в улусах, на севере. Они про эту болезнь вообще запрещают даже громко говорить. Вы это знаете, да? А на самом деле надо выговаривать, надо общаться, эту тему надо обсуждать, и тогда легче будет, легче. Почему говорят, что радостью надо делиться, а горем почему нельзя делиться? Своей проблемой почему нельзя делиться? Здесь же много советчиков найдется. Так, это то, что наш северный менталитет очень мешает. Потом ранняя диагностика. У нас якутские мужики, они такие скрытные. Они болеют и не обращаются. Буквально на днях позвонил мне один мужчина, 48 лет, у него рак желудка.
Я говорю, ну, котлеточки надо будет кушать. Он говорит, котлета у меня уже не проходит. Ну, что же ты ходил-то, образованный человек? Ну, вот, они стесняются. Я, говорит, как-то стеснялся обращаться. Вот это тоже наш менталитет северный. И, конечно же, питание. О том, что реабилитации нету, я в книге своей пишу. Реабилитации в России нету. Вот врачи нас спасают. Операцию делает, значит, химию делает, радиологию, там иммуно, там таргетная всякая. Много-много. Сейчас наука не стоит на месте, она очень развивается. И после этого они нас выпускают в жизнь, а в жизни нас никто не ждет. Ни в одной поликлинике, ни один врач вам не посоветует, как жить. Об этом я тоже в своей книге пишу, что не искушайте себя, никто вас не ждет. Реабилитация, то есть спасение себя, это только наших рук дело. Мы сами должны себе помочь, сами должны спасать. Поэтому вот в реабилитации я считаю, что перво-наперво, конечно, психологическая помощь. И второе – питание. Питание, вопросы питания. Поэтому в 2019 году я познакомилась с Никитой Полудо, и, значит, у меня в записях я нашла какой-то Полудо молодой парень, сразу ответил. И вот этот какой-то Полудо сейчас сидит перед вами, и он будет рассказывать свою историю. Так что вот так, я могу долго говорить, меня надо остановить, поэтому, Владислав Петрович, ведите, идем дальше. Так, мы по реализации этой программы работаем с самого начала совместно с Якутским республиканским онкологическим диспансером. До этого главным врачом работала Лена Николаевна Афанасьева. Недавно ее назначили министром здравоохранения. И этот диспансер сегодня возглавляет Татьяна Ивановна Николаевна. Она срочно выехала в командировку, и ее заместитель по медицинской части Владимир Николаевич Леснев расскажет вам о своей работе с общественниками. Добрый день. Хотелось бы, конечно, сказать, что, конечно, на сегодняшний момент назрела вот такая необходимость именно данного вида общения, и мы очень рады участвовать во всех общественных началах, помогать пациентам. У нас у самих есть свои проекты также, с которых мы работаем, и с другими общественными организациями республики также работу налаживаем. На сегодняшний момент, конечно, реабилитация вообще, в общем, в России, да, очень плохо сделана. Наш онкодиспансер старается помогать в реабилитации нашим пациентам. С этого года у нас открывается свой реабилитационный кабинет, где пациенты, перенесшие операции, лечение, будут наблюдаться, приходить к реабилитологу, ну и проходить какое-то лечение. На сегодняшний день, если брать по заболеваемости рака желудка, он по республике находится на 3-м месте у нас, после рака легкого и рака молочной железы. В принципе, статистика схожа с Российской Федерацией. Ежегодно выявляется в республике около 200 пациентов с раком желудка. В нашем онкодиспансере проводятся все виды лечения данной патологии. Я вот также являюсь оперирующим хирургом как раз по данной патологии. И нужно также отметить, что в своих методах лечения, особенно хирургическом, мы в настоящее время, благодаря современным методикам, современному оборудованию, стараемся максимально снизить травму пациентам, чтобы их реабилитация была более быстрее. На сегодняшний день операции на желудке мы выполняем в виде эндоскопически, то есть без разрезов, вследствие чего пациенты уже на следующие сутки встают, переводятся в палату, питание начинается у них уже, учитывая оборудование, можем уже питать на 3-й сутки пациентов. Сейчас наука не стоит на месте, поэтому в этом плане мы очень сильно развиваемся. Что хотелось бы сказать еще дополнительно по совместной работе с организациями, особенно то, что приехал к нам такой человек.
очень известный, и мы очень рады, что возможно у нас будет плотное сотрудничество. Как уже вот вчера пациенты, которые общались с вами вживую, двое из них мои пациенты, вечером я к ним заходил в палату, спрашивал, ну, как стоило это того, что вы для себя подчеркнули. Ну, пациенты очень положительно отреагировали на данный вид такой встречи. Один из пациентов такой даже и поменялся в лице, он все время был такой грустный, печальный, а сейчас он говорит, я для себя очень много понял, что у меня в жизни не остановилось. Но это такой, вот в одном пациенте уже сразу такой положительный результат. И если таких встреч будет больше и общения будет больше, я думаю, у нас будут хорошие результаты. И, как уже вчера мы обсуждали, планируем внести изменения, хотя бы начать с малого в рацион питания наших пациентов совместно с вами, что, я думаю, тоже такое внесет новое в лечение, в реабилитации наших пациентов. Вот у меня все. Спасибо, Владимир Николаевич. Очень приятно, что вот визит Никиты дал уже какие-то положительные плоды, да? Да. И еще один волонтер нашего проекта, Катерина Кларк, расскажет нам еще о других сторонах деятельности нашей общественной группы. Пожалуйста. Вот это? Раз. Сейчас можно, да? Как сказала Капиталина Капитоновна, наш проект начался в 2018 году. Благодаря тому, что была написана книга «Настанет день», она вдохновила нас, волонтеров. И поскольку для многих из нас, для наших семей эта тема действительно очень близка, потому что, ну, понятно, что онкология – это уже такое заболевание, которое, в общем-то, ну, практически в каждой семье кто-то с этим сталкивается. Вот. И просто вот благодаря тому, что, в общем-то, мы неравнодушные оказались к этой теме, мы стали прилагать все свои усилия для этого. Первые 3 года он был чисто на волонтерских началах, то есть без всякой финансовой поддержки, только на нашем энтузиазме. В рамках нашего проекта мы организовывали арт-терапию для людей, которые пережили онкологию. Благодаря, значит, нашим связям с нашими партнерами нам удалось организовать стажировку онкологов в Международном онкологическом центре в Техасе, в Андерсон-центре. Вот. В рамках также проекта мы принимаем активное участие в ярмарках здоровья, вот, для того, чтобы как-то люди больше знали о нашем проекте и присоединялись к нам. Вот. И благодаря тому, что в этом году мы получили такую мощную поддержку в виде того, что мы выиграли грант Эльдархана, конечно, уже реализовывать стало легче. Это позволило нам в этом году обучить нашего партнера-психолога курсом онкопсихологии. И в данный момент мы ведем уже, обученный наш психолог 2 раза в месяц проводит беседы, ну, в данный момент на платформе Zoom. Надеюсь, это будет уже вживую в какой-то, да, в период, когда у нас будут послабления определенные. Вот, то есть вот это. Я считаю, что это очень важно. В рамках тоже проекта мы организуем встречи тоже на данный момент на платформе Zoom с специалистами разных профилей. Это и сосудистые хирурги, это и онкологи, вот, потому что, конечно, и, значит, травматологи, ортопеды, потому что, ну, онкология, но, конечно, есть еще очень много сопутствующих моментов. Вот. В рамках проекта также у нас будет издана брошюра. Она будет у нас на 2 языках, на якутском и на русском языке. Вот, в том числе она будет включать рецепты, авторские рецепты от Никиты Полуда. Как раз вот будет такая вот щадящая диета, да, там вот будет включать эту рецептуру. Вот, ну,
таким образом, вкратце. Поэтому перспектив много. Надеюсь, что планов будет много, потому что люди присоединяются. У нас есть WhatsApp-группа. Вот. Также есть странички в Инстаграм, в Фейсбуке. Вот. Поэтому, пожалуйста, люди... Это, в принципе, проект направлен не только на людей, которые был поставлен диагноз онкология, которые пережили, но и также для близких и родственников, потому что, в общем-то, это на самом деле вопрос, который касается и направлен тоже также и на них. Все, вкратце так. Спасибо. Спасибо, Катерина. Ну и, наконец, главный герой нашей сегодняшней программы, вишенка на торте, это Никита Полуда, повар по жизни и по профессии, и сотрудник центрального телевидения, много лет работал на Первом канале, на ВГТРК. Ну и все остальное он сам расскажет о себе. Я сейчас не сотрудник телевидения, скажем так. Работал, я сказала. Ну, добрый день. Сразу у меня предложение, пока не забыл, по поводу питания. То есть надо рацион пересмотреть и надписи, например, пшенная каша, каша с солнышком. То есть уже внести даже не в рацион, а внести какую-то нотку юмора, например, в название рецептов. Это уже будет, когда пациент будет смотреть, читать, что у него сегодня на обед, скажет, там, суп весенний, ну, что-нибудь такое, чтобы, это, мне кажется, будет веселее. Просто даже если рецептуру даже не изменить ее, все равно это будет как-то интереснее. Вот просто пока не забыл, пока мысль пришла в голову. Вот. Да, потому что все-таки часовые пояса, и так у меня сейчас несколько в голове броуновское движение такое. Вот, и что по поводу хочу сказать, моего проекта наверняка вы все уже знаете, много говорить уже нет смысла, что вот есть группа ракоизлечим, хотел сказать. Есть группа «Жизнь после удаления желудка», и как раз вот правильно подмечено, что группа не только пациентов, но и их родственников, что процентов, наверное, ну, больше половины, скорее всего, это родственники пациентов, например, жены, матери, потому что мужчинам, например, ну, как-то стыдно, наверное, тоже вот это правильно сказано, мужская составляющая группы, например, она очень маленькая, процентов 20, и 80% это женщины. И опять же возраст, например, это 55+. Ну, понятно, что у категории людей все-таки рак желудка тоже это не молодежная болезнь, но все равно просто это вот тоже критерий. Вот, что-то как-то я ну, как-то. Ничего. Вот, что еще? Ну, группа, конечно, растет. С одной стороны, это печально, что людей больше, но с другой стороны, по статистике людей с раком желудка намного больше, чем сейчас участников группы. И цель вот, вообще моего проекта была такая, чтобы познакомить, чем больше людей узнает о группе, тем легче им будет жить, потому что пациент один в поле не воин. Пациент должен работать вместе с врачами, то есть подготовленный пациент – это великолепный пациент. Чем меньше у него вопросов к врачу, бестолковых, потому что порой человек просто не подготовлен к общению с онкологами, тем лучше и пациенту самому, и тем лучше врачам. Потому что многие какие-то термины он не понимает, и когда приходит к врачу, у него каша в голове на самом деле. И моя задача как раз некоторые вот эти вопросы, можно сказать, даже снять с онкологов, рассказать это доступным языком с другой стороны. То есть тут тоже интересная такая ситуация получается, что если говорить, что рак – это враг, то у нас баррикады, и мы с одной стороны должны быть, они по разные стороны с врачами. И вот это тоже одна из целей, чтобы пациентское сообщество было вместе с врачами, а никак не порознь. Это одна из целей. Ну и, естественно, главная задача – это онкореабилитация, потому что питание – это одна из важнейших задач. И даже не сколько она как питание, как, скажем… Поддержание жизни. Да, ну… Потому что питание – это понятно, что это просто белки, жиры, углеводы, и можно есть просто невкусную пищу, а тут еще психологическая
часть, составляющая еды, что, например, на химиотерапии, я про себя говорю, как это у меня было, я увлекся как раз, вспомнил, что надо мне что-нибудь придумать для себя вкусного есть. И я про побочки забывал. То есть я стоял у плиты, у меня не было времени думать о том, что какие-то побочки, ну да, конечно, были там какие-то стандартные побочки от химиотерапии, но мне было проще. Потому что я задумывался, как мне поесть, что мне поесть. У меня все время уходило сайт, ну, получается так, что это психологическая моя даже, наверное, как бы это выразить, реабилитация. Вот. И поэтому я почему начал заниматься этим? Потому что до больницы я вообще не мог найти информации никакой по питанию, конкретики. Я прекрасно понимал, что есть список запрещенных и разрешенных продуктов, сильного рода разрешенных, запрещенных, а именно рецептов, просто вот именно рецептов нету, потому что у большинства населения нашей страны, ну вообще не только, и даже во всем мире, наверное, люди привыкли к тому, что им нужно разжевать информацию. То есть дать конкретный рецепт. То есть, если, например, есть диета, то все хотят рецепт. А рецепт хотят пошаговый, чтобы им вот разжевали. То есть я сначала делал рецепты с пошаговым фото, вплоть до того, что как форма нарезки, все вот такое. Потом подумал, что нет, это будет чересчур просто. Пусть сами думают, потому что если иначе все разжевывать, это будет неинтересно. Они будут не вовлечены в процесс поиска рецептов и творчества. Вот. И когда только одна фотография и просто способ нарезки, человек хочет или не хочет, идет в интернет или книги открывает, понять, как это нарезано. Ну, чтобы как-то вовлечь, потому что иначе разжую полностью. И вот как раз у меня вот рацион питания совместно с врачами составленный, он как раз и полностью разжеванный, скажем так, рецепты кликабельные, то есть просто как компьютерщик начинаю говорить. На каждый рецепт в рационе питания можно нажать и посмотреть рецепт, как он делается пошагово. Это тоже очень важно на первых порах, когда человек только выписывается из больницы, у него нет времени, опять же, думать, как-то что делать, ему взяли и разжевали все. Вот. Потом все статьи, вот, например, на сайте, я сразу говорил о том, что они будут только от врачей. То есть не будет никаких от себяшек, то есть моих ощущений, то есть я стараюсь все статьи, чтобы были написаны врачами и известными врачами, чтобы была подпись, где врач работает, в какой клинике, чтобы у пациентов было доверие, что это не просто где-то из интернета скопировано и вставлено, а вот действительно живой человек, который написал эту статью. Это тоже считаю, что должно доверие вызывать больше. И, опять же, не от себя, то есть не стараюсь заниматься, что вот какой-то аналитикой. Единственное, что у меня есть переводные статьи, но, опять же, от врачей, как говорит наш президент, западных партнеров. То есть из Америки есть из Японии, потому что Япония тоже одна из стран, где рак желудка очень занимает большой процент. Вот, так что все научат, все в науке, скажем так. Вот. А вообще у меня, в принципе, в проекте это создание брошюр по раку желудка, именно по раку желудка, не по всем нозологиям, как многие хотели бы, может быть, потом когда-нибудь это будет, но именно по раку желудка, чтобы врачи при постановке пациента на учет в онкодиспансер выдавали ему брошюру, чтобы он познакомился с тем, что жить не так страшно без желудка, что это не тот орган, без которого нельзя жить. Чтобы он посмотрел, все нормально, есть буду вкусно, а не то, что как у многих в голове, что если нет желудка, значит и еды никакой не будет, что буду питаться всю жизнь через трубочку или шприцом. Вот, то есть надо вот это показывать. И вот как раз вот у меня брошюрки есть, но это больше так по онкодиете брошюры. Вот, а так, в принципе, вот нужно будет там, она потолще хотелось бы, и чтобы она была одобрена Минздравом. Это брошюра с рекомендациями от специалистов. То есть не только от меня рецепты,
А все остальные рекомендации должны быть одобрены врачами. То есть, что такое демпинг-синдром, как с ним бороться, почему он возникает, чтобы какие-то краткие были советы и в том числе ссылки на ресурсы, где можно почерпнуть, чтобы эту информацию расширить. Объяснить пациенту, например, почему важен дневник питания вести в первые периоды, да и в последующие. Потому что в первый период это важно вести обязательно, чтобы понимать, сколько калорий человек ест, какие ощущения у него после питания. Вот, так что вот, ну так вот вкратце, наверное, я рассказал. Что еще рассказать? Так, Никита, вы не только человек без желудка, но и человек, который активно живет, работает и так далее. Ну, расскажите о себе, о своих увлечениях, как семья относится к тому, ко всему этому. Ну, как семья относится? Семья относится, говорит, что тебе все отрезали, у тебя ничего не будет больше. Да. Тоже вот такая интересная вещь, когда семья начинает оберегательно относиться к онковыздоравливающему. Потому что меня очень убивает эта фраза «онкобольные». Вот это вот наши СМИ очень часто любят онкобольной, онковыздоравливающий. Две разные вещи. Или онкопациент, но никак не онкобольной. Все-таки, ну, как-то некрасиво это. Вот. И, например, когда начинается сюсюканье с онкопациентом, я считаю, что это вредно. Наоборот, надо показывать, что человек не выпал из процесса жизни общества, что он такой же, как и все. То есть, что онкология – это хроническая болезнь. Например, не сюсюкаются людьми с диабетом, так как с онкопациентами. Хотя, в принципе, это одно и то же. Ну, где-то примерно. Ну, вот просто онкология – это страшно считается. Ну, ничего подобного. Видите, вот живой, прыгаю, бегаю, на рыбалку езжу. По ягодам. Ну, ягоды само собой. Ну, как, если на рыбалку ездишь, это значит грибы, это общение с природой, это лес. Я вообще один ухожу в лес, в тайгу, как говорится. То есть, ну, у нас тайги толком нету. Вот, но все равно, то есть в лес я ухожу, один живу и замечательно себя ощущаю, готовлю сам себе. Но у меня, правда, посмотреть, я как живу в лесу, то все говорят, ты в Москве хуже живешь, чем у тебя в лесу. У меня душ, у меня баня, то есть все условия жизни, то есть холодильник я копаю себе, у меня генератор. То есть я так выезд, дача такая у меня на острове. Вот. Ну и по поводу, опять же, оберегательного, потому что, например, пациенты очень часто там начинают жаловаться, что на химиотерапии, что на других курсах лечения, то есть этапах. Как раз нужно, хочет человек помыть там пол, надо ему сказать, да мой пол. Хочет в магазин сходить, да иди в магазин. То есть, чтобы он не считал себя оторванным от общества. Вот, наверное, вот так вот я бы сказал. Вот вчера у нас была встреча в онкологическом диспансере. Вот Владимир Николаевич рассказал, что он встречался с врачами, пациентами, очень подробно лекцию прочитал. Было очень много вопросов. Потом мы встречались с его коллегами в нашей национальной вещательной компании. 2 часа у нас в разговорах пролетело незаметно тоже. Люди очень интересовались, все задавали вопрос, вот как вот так жить без желудка? Вообще, что ли, его нет? Потому что у наших людей понимания этого нету иногда. Мы слышим просто как расхожую фразу, да? Между тем, вот человек продолжает так активно жить. Если в зале у нас есть вопросы, пожалуйста, подойдите к микрофону. Вопрос. Представьтесь, пожалуйста. Здравствуйте, Виктория Сергеева, Якутское Сахаинформагентство. Не включили микрофон. Не включили? Ой. Работает? Раз, работает? Ага. Виктория Сергеева, есть я. Первый вопрос Владимиру Николаевичу. На какие симптомы стоит обращать внимание людям, и эти симптомы, они могут являться предвестниками онкологии желудка? Ну вот, на что им стоит обратить внимание? Спасибо. Ну, в первую очередь хочется отметить, что рак желудка в начальных своих стадиях, он вообще протекает бессимптомно. Первые симптомы начинают проявляться, когда
масса опухоли достаточно уже большая, и идет распространение на те участки желудка, где имеется нервное окончание, или же происходит какое-то уже изменение функции органа. Либо пища перестает проходить, либо же появляется какое-то кровотечение, если опухоль уже довольно-таки распространенная. Но в первую очередь это неприятное ощущение в области эпигастрии, где примерно расположен желудок у пациента. Это симптомы какого-то сдавления, распирания, возможно. Это первые вот такие симптомы. На это уже нужно обратить внимание и обратиться к специалисту. Основные такие вот симптомы, которые уже критические, когда нужно бежать к врачу, это когда у пациентов после принятия пищи бывает рвота съеденной пищей, рвота в виде кофейной гущи может быть черного цвета, изменение цвета стула тоже черного цвета, резкие боли в области эпигастрия. Это вот такие основные симптомы. А когда уже появляются неприятные ощущения болевые в этой зоне, пациенту планово нужно уже обратиться и начинать обследование. Потому что, еще раз повторяю, на самых ранних стадиях рак желудка может не иметь никаких симптомов. А после этого уже специалист назначит определенное исследование. Самое главное исследование, конечно, при выявлении рака желудка – это гастроскопия. Вот там уже будет четко видно, есть ли у пациента какая-то патология желудка. Я бы еще добавил, что резкая потеря веса. Да, это тоже немаловажно. Потому что, вот, например, я похудел, ничего не делая, на 20 килограмм. То есть я весил 100 с лишним килограмм, похудел до 80. И думал, как же хорошо, в спортзал не хожу, ничего не делаю, а у меня вес падает. Тоже меня это не насторожило. А на самом деле это должно насторожить, например, там, если человек за несколько месяцев потерял 20 килограмм, то это один из звоночков, что надо бежать к онкологу. Да, можно еще также добавить утомляемость, которая не было до этого, например, частая слабость, да, головокружение. Вот такие симптомы тоже могут быть. Так, спасибо. Еще, пожалуйста. Да, второй вопрос у меня еще. Спасибо за ответ. И второй вопрос к Никите. Вот вы занимаетесь темой питания, и вот могли бы вы рассказать о каком-нибудь продукте, который многие недооценивают, но при этом он является очень таким важным, полезным, и который мог бы стать важным частью рациона для человека? Все продукты важны для рациона. Я вот много раз говорю о том, что ни один продукт не лечит рак. Что есть такое понятие, я провокационно часто делаю какие-то рецепты, пишу антираковые сырники, например, с куркумой. И сразу же на первых фразах пишу, что куркума не лечит рак. Нет антираковых продуктов. А важный продукт – это белок. А он везде. Как и, в принципе, и сахар. Потому что вот есть такой онкомиф, что сахар кормит рак. Это не так. Потому что сахар у нас находится в любых продуктах. Значит, мы должны отказаться от всех продуктов. Просто есть только один правильный метод. Это правильность понимания рациона питания и не злоупотребление одним, не уходить в разные стороны. Спасибо. Так, пожалуйста, еще есть вопросы? Вот для тех, кто смотрит нашу передачу в прямом эфире, да, вот в группе «Антирак», можете задавать вопросы в WhatsApp-группе, тогда я их передам Никите, и он сможет ответить. Так, сейчас Я хотела бы задать вопрос такой интересный, да? Вот мы часто по телевизору, по радио слышим объявление, что вот кому-то, близкому человеку поставили тяжелый диагноз, там, онкология, и собирают деньги для поездки на лечение в Южную Корею. И что здесь врачи отказались, поэтому мы вынуждены ехать в Корею там, или Израиль. В основном у нас из Якутска ездят в Корею. Вот насколько это все оправдано? Владимир Николаевич, вы можете на этот вопрос как-то вот ответить? Потому что этот вопрос действительно у нас не проходит дня, чтобы люди деньги не собирали.
Люди продают последнее, продают квартиры, значит, все последнее отдают, только бы спасти своего дорогого человека. И насколько это оправдано? Спасибо за вопрос. Ну, нужно отметить, что на сегодняшний день онкологическая помощь пациентам в республике находится на очень хорошем уровне, учитывая последние реорганизационные моменты, приобретения современного оборудования, обучения специалистов. И на сегодняшний момент тот объем лечения и разного вида лечения, будь оно хирургическим, будь это химиотерапия или лучевая терапия, в республиканском онкологическом диспансере, в республике в целом на высоком уровне. Есть ли целесообразность ехать в другой, за пределы Российской Федерации? В настоящее время я считаю, что на данный момент уже нет. Потому что и также и по всей России онкологическая служба претерпела такие очень большие организационные моменты и сейчас на высоком уровне. Центральный институт онкологии, который находится в городе Москве, Санкт-Петербурге, в городе Томске, вот эти основные центры онкологии, также имеют огромный спектр и медицинского оборудования, и высокого уровня качества специалистов, где проводятся все методы возможные лечения пациентов со злокачественным образованием. И еще раз повторюсь, уровень оказания медицинской помощи онкологическим пациентам в Республике Саха сейчас на высоком уровне. Это подтверждено постоянными аудитами, которые приезжают с научно-исследовательских институтов онкологии. Наши специалисты также стажировались по лечению пациентов с различными локализациями в Японии, в Центральном институте рака Токио. Также стажировались в различных зарубежных клиниках Европы. Поэтому опыт, и знания и оборудование в настоящее время позволяет проводить качественное и полноценное лечение онкологических больных. Можно еще добавить, что протоколы лечения одни и те же. Да, протоколы лечения одного, допустим, заболевания, они будут практически идентичны что в Америке, что в Европе, что в России. Потому что существуют определенные ассоциации, которые выпускают алгоритмы лечения, и все эти алгоритмы, они практически на 99% схожи. Все те же препараты, все те методы хирургического лечения, лучевой терапии, они практически идентичны. Да, это так. И здесь я бы тоже хотела добавить, что я уже живу 12-й год с моим диагнозом. И вот 11 лет тому назад, когда я заболела, в самом начале встал вопрос, где лечиться. И мы узнали, что еще тогда, что везде, и в Израиле, и в Европе, в Швейцарии, там, в Корее, в Южной, везде одни и те же препараты, одни и те же методы, операция, химия, радиология, аппаратура та же самая, поэтому, значит, никакого смысла не было ехать куда-либо, когда эта услуга у нас здесь бесплатна, а там наши люди бедные собирают последнее. Я понимаю, другое дело, когда там операцию отказываются здесь делать, по каким-то причинам, что или слишком поздно, или человек не выдержит по другим сопутствующим заболеваниям. Такое же тоже может быть, да? Вот, и тогда, допустим, корейцы говорят: ой, приезжайте к нам, мы вас спасем. Они же просто зарабатывают деньги. Но это я простыми словами говорю о сложных вещах. Это так, да? Скажите, пожалуйста, диагноз еще не поставлен, но у человека бывают ли предпочтения к еде? Кислому, сладкому, соленому, холодному, теплому и так далее? Когда с желудком не в порядке. Не слышно, да? Вот. Алло? Да? Еще диагноз не поставлен, рак. Но человек чувствует ли какие-то предпочтения к еде, к сладкому, к соленому, к теплому, холодному и так далее? Это можно
Есть какие-то признаки такие? Ну, я не знаю, наверное, диагностировать рак желудка может, наверное, ФГДС, но никак не предпочтение к еде. То есть, если у вас неприятное ощущение после еды, это определенная настороженность. Это может быть гастрит там или что-то. А предпочтения вкусовые, ну, вы знаете, как сказал один доктор, когда я интервью его записывал по раку печени, был такой вопрос у пациента: можно ли избежать рака печени, если не есть жирную пищу и не пить алкоголь? На что мне врач ответил, я не стал брать это в ролик, он сказал: можно, но так скучно. Спасибо. Вот мы, общественники, дружим между собой, активно откликаемся на любые события, вот, которые происходят у нас в республике. Например, наш Ротари-клуб, из активистов которого состоит вот наша организация, общественная организация «Антирак». Мы помогли, например, этим летом погорельцам села Бескёль. И вот совсем недавно тоже Ротари-клуба из центральной части России собрали 100 тысяч рублей, и вот мы на днях должны вручить их погорельцам. И сегодня вот подошел представитель тоже нашего друга по общественной работе, генерального директора компании «Камелек» Ольги Григорьевны Григорьевой. Пожалуйста, Александр Иванович Друзьянов. Добрый день, уважаемые участники пресс-конференции. Ну, в наше время вот эта проблема очень актуальна. Болеющих и, ну, в связи с болезнью печальных событий тоже очень много, поэтому вот такие мероприятия, ну, информационные, практические, они необходимы. Поэтому Никите, ну, желаю здоровья, чтобы вот эта информация была всегда полезна для тех, кто встретился с этим недугом, да, и всем специалистам, которые рядом с вами, вот общественники, специалисты, которые понимают, поддерживают, чтобы, ну, в нашем обществе таких проблем, как говорится, ну, профилактикой, ну, было меньше, да, например, болезней. И от имени компании «Камелек», от имени нашего руководителя Ольги Григорьевны, вот в этот момент хотим вручить вам подарочный набор в память посещения Якутии от нашей компании. С всеми добрыми, приятными пожеланиями. Спасибо вам. А можно мне здесь добавить, что мы с нашими выздоравливающими делаем арт-терапию. И я, например, всегда думала, что хорошо было бы нашим выздоравливающим заняться керамикой, вот, гончарным искусством. Как раз это успокаивает, как раз это как очень хорошая психотерапия. Так что Камелек уже, с Камельком у нас уже отношения налаживаются. Так, представитель Камелька Ольги Григорьевой, огромное спасибо вам, спасибо. Дело в том, что вот наши выздоравливающие любят рисовать, любят там чем-то заниматься. И у нас всегда было в голове, хорошо было бы керамикой им заняться. И вот, может быть, мы могли бы там совместный проект сделать, чтобы наши пришли и себе чеплашки какие-нибудь там для вкусной кашки сделали, да? А почему нет? Почему нет? Давайте подумаем над этим. Спасибо вам. Так, сегодня по программе у Никиты запись телевизионной передачи «Просто вкусно», которая выйдет на НВК «Саха». Он будет готовить. Сегодня мы были на рынке, вы видели, да, кадры. Приобрели продукты, якутскую аутентичную нашу местную продукцию, из которой Никита будет готовить какие-то блюда.
он над этим думает, работает. И завтра утром в программе «Доброе утро» тоже намечается сюжет о нем, он сам будет присутствовать. Если кто-то хочет задать вопрос, можете, пожалуйста, завтра утром во время программы позвонить. И завтра у нас будет тоже на платформе Zoom будет мастер-класс в Тыгын-Дархане. Вот Никита будет тоже готовить наши блюда, покажет нашим одногруппникам то, что вот можно приготовить из наших продуктов. Так, есть еще вопросы? Кто-то, может, желает высказаться? Добавлю я. Да. Просто вот цель моих кулинарных рецептов, в принципе, не показать какие-то прям изыски кулинарные, а показать, что можно простой и доступный, простыми и доступными продуктами сделать интересные и вкусные блюда. Одновременно диетические и вкусные, и полезные, и красивые. Это одна из целей, вот, которую я поставил перед собой вот проекту. То есть без лобстеров, без заморских фруктов, вот то, что есть в магазине региона, например. Вот то и нужно употреблять в пищу. Но, естественно, понимание, опять же, как я говорю, часто это щадящий рацион питания. То есть, например, отказаться от жирного и стараться есть правильную пищу, и не уходить в крайности. Здесь следует иметь в виду, что у нас народ в основном живет не в городе Якутске, а в улусах, в деревнях. Народ такой среднестатистический, он питается в основном мясом, да, мясо, рыба, ягода, молочные продукты, да. Вот зачем нам средиземноморская диета? Зачем нам эти заморские изыски? Люди ходят на крестьянский рынок, люди ходят, едят то, что есть, а человек состоит из того, что кушает. Поэтому очень хорошо, что у нас именно будут блюда из простого, из того, что есть у каждого человека в холодильнике. Правильно, да, Никита? Именно так. То есть и самое главное, что он, например, я стараюсь еще понимать, что, например, так как люди после удаления желудка все-таки живут на пенсию по инвалидности, а это небольшая сумма, и они себе не могут позволить, например, какие-то супер деликатесы. Поэтому я стараюсь готовить из тех продуктов, которые есть в магазинах шаговой доступности. Ну, самый простой магазин. И самая дешевая, ну не дешевая, точнее скажем, а доступная цена продуктов. Ну что ж, если больше нет вопросов, на этом мы завершаем. Александр Иванович, пожалуйста. Как вот тот человек, который прошел через все это и который познал вот эту информацию, да, что можете сказать, вот какие причины бывают вот такой болезни, да, вызывает, например? Может, какие-то есть определенные причины, проблемы? Ну, причины тут самые, наверное, здоровый образ жизни. Я могу сказать, что может предупредить. Это ранняя диагностика, то есть не частая, а как положено диспансеризация. Если положено в 40 лет гастроскопию делать, значит надо делать гастроскопию. Положено анализы, надо делать анализы. Ну и понимание, опять же, тот же самого рациона питания, что не надо злоупотреблять жирной пищей, алкоголем и всем остальным. То есть здесь рак же до сих пор непонятно откуда и что это. Генетически сломаны гены там, и как экология или что-то. То есть, и люди, когда узнали о диагнозе рак, начинают винить себя, копаться в себе. А почему я? А за что мне? Я говорю, что так получилось, потому что это неизвестно. И копаться в себе, например, и что я должен был сделать, чтобы этого не произошло. Но уже произошло, и предупредить это, да, можно правильно питаться и соблюдать правила пищевой гигиены и здравого смысла.
Наверное, так. Я добавлю, да? Ну, вообще, если брать со стороны онкологии, факторами развития рака желудка может быть много. Основные факторы, конечно, это повреждающие факторы на слизистую желудка. А повреждающие факторы, это, вот, как сказал уже Никита, это неправильное питание, острая, соленая пища, алкоголь, возможно, нарушение температурного режима пищи. Также фактором может быть и банально окружающая среда, в той среде, где обитает человек. Может быть, фактором является место, где работает человек. Также фактором может являться его генетические нарушения в организме. Поэтому факторов очень много, да, наследственный фактор, так называемый. Но основополагающее, это, конечно, неправильное питание и воздействие на слизистую желудка, которое может также оказывать и бактерии, и различные вирусы. Поэтому факторов очень много, и те факторы, о которых мы знаем, нужно максимально их избегать просто, которые мы можем избежать. Вот. Ну, я бы еще добавил по поводу неправильной трактовки иногда людьми рекомендации ВОЗ по красному мясу. Потому что очень многие трактовку красное мясо не рекомендовано. И все начинают отказываться от красного мяса. Говорят, я теперь красное мясо не ем, только птицу и рыбу. А это в корне неправильно. Там, если правильно читать, там 2 раза в неделю красное мясо. И технологически, то есть промышленной обработки стараться избегать. Да, сосиски, там, колбасы, это не полезно. Поэтому тоже один из факторов. То есть надо правильный рацион питания. Если человек будет уходить в какую-то сторону, как в разные диеты люди ударяются, это тоже фактор развития. То есть, например, если человек будет применять какую-нибудь жировую диету, я не буду название называть, то у него, например, может быть проблемы с печенью. То есть жировая диета, там, вот, неправильное введение в одну из стадий этой диеты, да, то есть, которая должна наблюдаться врачами, тоже фактор. То есть много факторов на самом деле. То есть самое главное, включите голову, это называется, самый главный фактор. Ну, а у нас в республике, наверное, немаловажным фактором является экологическая обстановка. Все мы помним, как 3 года назад произошла страшная авария на реке Ирелях, вследствие которой в реку Вилюй, где проживает треть населения республики и откуда питается все это население Вилюйской зоны, попала очень страшная грязная вода. Все мы знаем это, поэтому вот основа онкологических заболеваний – это все-таки не следует сбрасывать нашу экологическую обстановку, загрязнение рек, загрязнение воздуха. Здесь я еще немножко хочу добавить, что, конечно, стрессы, вот особенно последние 2 года, годы пандемии, народ очень озлоблен, очень агрессивен, кругом друг друга ненавидят. И это, я не думаю, что добром скажется на нашем здоровье. И, естественно, вот последние 2 года, когда весь мир бросился на борьбу только с ковидом, многие же поликлиники не принимали, и люди как будто бы не должны были болеть другими болезнями. И сейчас, наверное, я думаю, очень много стало обнаружений новых больных, и количество больных, наверное, увеличивается. Как сказал наш юморист Жванецкий, каждый доживает до своего рака. Но для того, чтобы этот рак нас не догнал, нужно что? Ранняя диагностика. Вот почему-то мы все игнорируем. И никто не хочет эту кишку глотать, которая называется ФГТС, или народ называет кишку глотать, да. И никто не хочет колоноскопию делать, тоже стесняются. Особенно, вот я повторюсь, наше мужское население, якуты наши, местные люди, это чисто наш характер, скрытный характер, никому не скажу, никому ни за что не скажу и ни за что к врачу не пойду. Вот это тоже играет роль.
И нужно все-таки менять отношение людей к этому заболеванию, что это не приговор. Я вот говорю, я уже 12-й год, слава Богу, живу, дышу и живу, я бы сказала, почти полной жизнью. И нужно людям говорить, что если вам поставили этот диагноз, то это не значит, что завтра вы пойдете на Маган или ляжете в гроб. Впереди еще много чего есть, чему радоваться жизни и что нас интересного ждет. Поэтому давайте на этой оптимистичной ноте я бы предложила Владиславу Петровичу закончить нашу пресс-конференцию, да, что жизнь на этом не кончается. Нужно проговаривать, нужно общаться, нужно дружить. И нужно, самое главное, немножко себя любить и друг друга любить. Спасибо всем. Ну, самое позитивное из пищи Капитолины Капитонны – это берегите мужчин. Будем здоровы все.